Я Кирюха, и в этой серии это вторая часть поезда. Как мы едем домой, да. Я дома тоже буду видос снимать, так что не обижайтесь, ладно, не обижайтесь. Да, извините, что я уехал, я был в Адлере, на море, купался, всякую. Ну, короче, сегодня я без друзей, без подружек, ну, понятно, да? Ну, и погнали, покажу поезд. Так, смотрите, вот поезд, вот поезд. Тут люди иногда ходят, так что извините. Че? Привет. Привет, привет. Это подружки, вот это новичок, вот это вот новичок у нас. Новичок, да. Новичок. И чё? Привет, поздоровайся. Ну да, не хотите сниматься в видосе, ну ладно. А что такого? Блин, а чего вы не снимаете? Оставь, выключи камеру. Ладно. Окей, всем удачи, всем пока. Все.